сама. И очень мне понравилась эта работа. Во-первых, это настоящая шерсть, он немножко колется. Но вот этот вот рисунок, и все, я распускала, даже помню, дважды. И вот эту тоже мама вязала, да. Мама вязала сама. Это спицами, это крючком. И вот это я вязала для Никласа, когда он был еще совсем маленьким. Время у меня было побольше. И это просто такие накидочки. А это я хочу похвастаться. Вязала моя бабуля. Она связала для носочки для моего сыночка и двойняшек. А также она вяжет такие вот красивые тапочки. И меня научила тоже. Я тоже умею вязать такие. Пусть этот день и все остальные будут приносить тебе радость, улыбку и хорошее настроение. Процветание твоему каналу. Желаю процветания твоему каналу и много-много подписчиков, много-много откликов. И мне кажется, ты вяжешь прекрасные вещи, особенно платьишки для девочек. Мне очень нравится смотреть за твоей работой. Продолжай нас радовать. Удачи и всего хорошего. Пока-пока! Светлана, сегодня день твоего рождения. И я от всей души тебя поздравляю с твоим днем, с твоим праздником. Конечно, в первую очередь я желаю тебе здоровья. Это самое главное. Ведь все остальное зависит только от тебя. А я точно знаю, что все у тебя обязательно получится. Я желаю тебе успехов во всех твоих делах, радости и счастья. Пусть исполняются все твои самые заветные мечты. Ставь новые цели и непременно достигай их. Пусть будет твой путь легок, и на нем встречаются лишь мелкие преодолимые препятствия. Пусть будут счастливы все, кого ты любишь и кто тебе дорог. Поздравляю от души и желаю благополучия во всем. С днем рождения, Светлана! Будь как роза хороша! Пусть наполнится сегодня настроение и душа. Заждались мы в нетерпении дня рождения твоего, но теперь, когда он с нами, пожелать хочу всего. И того, о чем мечтаешь, и того, что долго ждешь. Будет легкая пусть дорога, по которой ты идешь. Светлана, с днем рождения, пусть все у вас в жизни будет хорошо. С уважением, Лена из Молдовы. Желаю Светлане, конечно, любви. Еще, чтоб проблемы стороной обошли. Чтоб дома царили покой и уют. Чтоб знала ты, там тебя любят и ждут. Пускай исполняются сразу мечты. Пускай красотою всех радуешь ты. Здоровья пусть хватит с лихвою навек. А в жизни всегда ждет только успех. Дорогая Светочка, поздравляю тебя с днем рождения. Процветания тебе, твоей семье и твоему прекрасному каналу. Такому женственному, такому теплому, уютному и очень нежному. Всех благ тебе! Дорогая Светлана, поздравляю тебя с днем рождения. Пусть будет бесконечно счастливым новый виток твоей жизни. Пусть воплотится все, что ты задумала, исполнится все,
о чем мечтаешь. Пусть не подведет тебя здоровье, оптимизм и удача на пути к целям и радостным вершинам. Пусть любовь тебя вдохновляет, а дружба придает уверенности на долгие годы. Будь счастлива, с годами только хорошей, всегда чувствуй себя нужной. Пусть тебя окружают любовь, внимание, забота. Желаю крепкого здоровья, много улыбок, энергии, невероятных событий и светлых воспоминаний. И так как у вас очень холодные и зимние вечера, я вот хочу тебе предложить вот такую шаль. Она, правда, хоть и не оренбургская, но все же теплая. Так как ты вяжешь, ты искусница. И я думаю, что для тебя повторить точно такую шаль будет не проблема. И будет тепло и уютно на твоих плечах с такой вот шалью. Поздравляю тебя, Светочка, с днем рождения. Будь счастлива, дорогая. Друзья, всем привет! Я вспомнила, что я вам не показала еще одно из моих платьев, которое я вязала уже давно. Нашей Свете так повезло, ведь сегодня полным-полным.